был в местах лишения свободы. Первый раз я попрощался с матерью, это было... Мне было 15 лет, и мне уже давали срок, вот, потому что у меня была такая жизнь с самого детства. Я вырос на улице, и хоть у меня мама была, она и верующая, и она работала на хорошей работе, вот, но у меня не было отца. Отец у меня, он был тоже как я с детства на улице, потом за убийство он с мамой познакомился. И там так сложилось, что он убил человека и опять попал в колонию. У него были 40. Мой дедушка тоже сидел. Короче, в нашем роду это очень так оно передавалось из поколения в поколение. Но на мне Бог остановил это проклятие. Вот Бог даровал мне спасение. Я знал за Бога с детства. Вот знал, просто не мог понять, как с ним ближе там познакомиться, какой он. Мне было очень интересно, но я во-первых, я понимал, кто я, что со святым Богом мне как бы точно не, нет ничего общего. Мама мне когда-то в церковь приглашала, я заходил, там послушал, все это хорошо, аллилуйя, аминь, говорил. Вроде бы выходил, выбрасывал пачку сигарет, но через буквально я выходил на улицу, я опять находился на улице, я опять понимаю, что все, что происходит, это моя жизнь, все, она течет дальше, ничего не поменялось, все, я иду дальше, я опять покупаю эти сигареты, никакой свободы. То есть это все было временно. Пока я не познакомился с Богом, меня уже так прижало, пятый срок, э, строг, уже второй строгий режим, я и на малолетке отсидел, освободился. Через год я заехал на, на общий, поехал на Винницу, на песчанку, 59-ю. Там отсидел, мне там не дошло, потому что там так жестко было. Вот если брать, как э, тебе 18 лет, и ты попадаешь в жесткую, там где бьют серьезно, там зеки держат колонию. Я не знаю, сейчас колонии разные в Украине, но там было именно очень тяжело. То есть все было серьезно, администрация серьезно, зэки серьезно, все очень было так строго. И я все равно там не дошло до меня. То есть я был рабом греха, как в Библии написано, всякие делающий грех, есть раб греха. И я вот выхожу и опять, и опять, и опять. И в конечном результате так сложилось, что на свободе я познакомился с одной девушкой, и она родила мне дочь. Ну, как вот у нас у всех в миру да, знакомства, там вместе переспали, и получилось, что она родила мне дочь. И я сидел уже последний раз, это мне дали срок 4,5, я начал употреблять наркотики еще там, до этого срока, можно сказать, где-то до последнего моего срока, я лет уже где-то 4-5 я уже пробовал наркотики, употреблял. И она была там, на свободе. Я был в колонии. Ну, уже в, в СИЗО. И я понимаю, что все, вся моя жизнь здесь. Я понимаю, кого дочь увидит, реально. Вот я, я, так себе представил картинку, я посмотрел на всех вокруг меня, там уже кто постарше, кто это. И кому нравится эта система. Они же в основном, мы же мыслили. Ну, это нормально типа жить так нормально, где-то я выйду, где-то даст Бог подпортит как карта ляжет, и пошло, поехало. Вот так на мы мысли. Но дьявол знает точно, как она у тебя ляжет. Он уже приготовил для тебя именно новую колонию, он уже приготовил для тебя новую беду. И это сердце, оно болит, и я представляете, я сижу в этой колонии, я думаю, я такой же, я вот так и умру здесь. Все, я вот эту картинку как-то Бог мне дал, и слава Богу, чтобы сломать себя это надо серьезно отнестись к Слову Божьему. Потому что я когда услышал за Бога, я понимал, что мне нужно делать перемены. Но чтобы сломать себя, мне, нужно, мне нужен был Господь. Он мне просто был необходим. Я помню, я в определенное время я сказал, да я, мне все равно, что будет. Был срок впереди, четыре с половиной. Новый, свежий срок. А вот и я понимал, мне надо отказаться от наркотиков, отказаться от э, моего прошлого образа жизни. А в колонии, где я сидел, все было доступно. То есть каждый день мои друзья, я сидел с теми, с кем я сидел первый срок, мои друзья, мои знакомые. Представляете, они постоянно мне, ну как бы дьявол, он уже взял меня в капкан, грех, то есть ну дьявол грех, оно все одно. Он меня взял этот грех в капкан, и так я понимал, что я не выйду. Но я что сделал? Я для себя принял решение, я буду каяться, я буду просить Бога, я стал на колени, я сломал это все в себе. Я сказал, сидели все мои друзья, все знакомые. Для них это вообще было, для некоторых, ну как бы знаете, э, стать перед Богом на колени и по-настоящему быть верующим, это для множества унизительно. То есть верить по-своему, да, мы можем свечечку поставить, ну давай погнали дальше. Колоться, употреблять, там делать беззаконие, думать о том, как освободиться, что-то украсть, кого-то кинуть и кому-то сделать больно но типа в кавычках верим в Бога ставим эту свечку я понимал что это все не то я никогда так с Богом не познакомился таких людей я видел много умирали там не помогало ничего и как мне слава Богу мама сеяла она показала мне Бога мама у меня искренне верующая слава Богу она очень рада когда я покаялся она Фу. говорит я за тебя я молилась она знала что Бог ответит и Бог действительно ответил, но и я за эту возможность цепился и не хочу ни на ни даже на минуту э, не хочу позволить мыслям, чтобы подумать как-то без Бога моя жизнь без Бога это как вырвать дерево с земли и все это чуть-чуть времени проходит, оно засыхает его выбрасывают в костер вот так без Бога или рыбу вынить с воды все буквально там чуть-чуть времени она умирает и так же самое я себя представляю если я без Бога все и тут я представляю я покаялся курился второго класса это самое вот для меня свидетельство сигареты, наркота, это было первое, что мне Бог дал свободу. Я получил эту свободу буквально за ночь. Но я настолько молил Бога, я конечно принял решение. Мне будет нелегко бросать курить, нелегко там маты, там все остальное. Но говорю Господи, ради тебя, а я это буду. Но я хочу, чтобы ты был со мной. Я хочу, чтобы мне все равно. Я смотрел в будущее. Я смотрел в то, что будет впереди. Я не смотрел то, что сейчас у меня. Да, у меня сейчас был срок, там были трудности. Я всем заявил, я сказал, все, я хочу быть с Господом. Я начал читать Библию, я понял, что Иисус за меня умер. И грех, грех с грехом Бог уже разобрался. Теперь нужно было разобраться мне, как, э, как верующему, по-нормальному поверить в Бога. То есть я начал за ним следовать. Я заявил всем, что я больше никогда не вернусь в прошлой жизни. Многие там говорили, это месяц, там два пройдет, и ты опять вернешься. Кто-то с меня смеялся, кто-то еще что-то. Но я четко знал, что Бог есть. Когда я почувствовал для себя его поддержку, его, как он меня поддержал, меня никогда никто так не поддерживал. Он реально меня освободил от этих сигарет, от этих, от этих наркотиков. Я с Богом смог это побороть. Сколько я не пытался сам, никогда я не мог ничего сделать. А тут реально я получил свободу. Я начал всем свидетельствовать. Я поехал в колонию, поехал в колонию и познакомился с церковью Христова. Приехал, приезжает Витя Щука, приезжают братья и сестры. Я когда увидел Диму Гришка, может, у него просто такие же наколки, как у меня, ну, похожие там на руке. Я такой увидел его и говорю, вот, я хочу быть, как они. Вот я, ну, для меня это, то есть я не видел просто тех людей, которые, да, слышал, там, сидели, кто-то отбывал. Ну, такой, как я, вот, мне нужен был этот стимул. Я увидел Гришка, я, аллилуйя. Да, вот такой же самый брат, и я вижу, сколько он в Боге, Он за свидетельствует. Они Катю знают, его сестру. Да, вот Катя. А Дима вот... не знает. Это его Катя сестра. Вот. Но Димка, он как бы для меня был таким показателем, ну тоже своего рода вдохновением. Я хочу вас вдохновить, знаете, вот с Богом настолько круто. Бог меня настолько благословил. Я еще не мог поверить, что все это меня ждет. Нормальная жизнь. Я такой думал: ну, мне это. Надо верить в это, но все, все равно же это надо будет потом проходить какие-то процессы с Богом. Я все прошел удачно, я очень благодарен Богу и в каждом дне я на него полагаюсь. Я пришел на адаптацию. Я так возблагодарил Бога, что такое адаптация, это отдельное благословение. Это когда ты освобождаешься. Куда мне было идти? Ехать опять к дружкам? Это опять все. То есть я понимал, мне надо идти в церковь. И в Библии написано, что врата Ада они не одолеют церковь. Это не просто, знаете, фраза такая, что мы читаем, там, брата, ада не одолеют. Это когда ты находишься в церкви, когда ты находишься среди братьев и сестер, среди тех, кто тебя поддержит, сам Господь проводит с тобой работу. Да, приходят искушения. Я вышел на свободу, там ситуация, там какие-то моменты. То есть искушение, враг, он не дремлет, он хочет тебя вернуть обратно, он хочет тебя схватить и назад вернуть, потому что когда он теряет своего, он понимает, что это потеря. А на небе радуются ангелы, на небе Бог, сам Господь, Он рад, что ты вернулся, как блудный сын, Он пропадал и нашелся. Отец, написано, выбежал ему навстречу, вот так Бог выходит навстречу, мы даже не понимаем, насколько это серьезно. Он, когда выходит навстречу, Он приходит с благословением в свою жизнь. Но опять же, блудный сын как сказал? Он сказал, что я не достоин называться сыном твоим. Вот откуда все началось. Он покаялся. Он по-нормальному покаялся. Он принял по-нормальному Господа. Господь благословение Алина, это тоже свидетельство такое, знаете, Бог. Он на адаптации меня учил уже многому, как жить на свободе, как жить в церкви, как... Но хочется семью, хочется, чтобы было все по-нормальному, чтобы семья была. И я молился очень сильно тоже и за жену, и мне Бог дал Алину. Это вообще чудо, я не знаю, я набрался много храбрости, и Бог нас как семью, я вижу, как Он нас благословляет. Это, ну, знаете, отдельный этап. Когда ты доверился Богу в жизнь свою, ты видишь, как тебя Бог благословляет, Он тебя взращивает, Он как маленького тебя там, там, через церковь. Но когда ты уже чуть-чуть подрастаешь, он тебе дает ответственность. Вот мне дал Бог жену Алину. Я понимаю, и я в той жизни не умел по нормальному любить с Богом. Я умею любить. Бог меня учит. Любовь она жертвенная. Знаете, иногда мы говорим чувство. Любовь это чувство, там. Вот я чувствую, а сейчас не чувствую. С утра вот уже не чувствую ничего. У меня... Особенно когда проблемы. Головники, ты с утра просынаешься и ты вообще ничего не чувствуешь. И что можно сделать вывод, что не, не надо любить или нет любви? Любовь она есть. Но если брать Божью любовь, как я научился ее, я думаю, так, надо э, жертвенная любовь должна быть. То есть я должен себе что-то ломать и для нее что-то делать. Так же самое она, и эта взаимная любовь, она приносит большое благословение. Вы знаете, вообще жить с Богом очень круто. Бог приготовил для каждого из вас особенное благословение. Я, вам, я желаю вам от всего сердца принять Христа, держаться за Него. Вот как сестра говорила, за личные отношения с Богом вот это с этого начните. И в церковь это, ну, я просто, я тоже когда-то слышал такие э, фразы, мне говорили, что там, да, типа, что в вашу церковь ходить? Ну, мне задавали на отряде, говорили, а что толку? Я тоже верю по-своему. Но когда ты читаешь Библию, и ты понимаешь, что Бог, для чего Он вообще создал церковь? Вот он говорит, да, и врата ада ее не одолеют. Я создам церковь мою, говорит врата ада ее не одолеют. Я вот размышлял над этим, и знаете, чтобы Бог мне показал такую э, картину, когда стадо овец, и там пастырь, и туда приходят волки. И пастырь, он отбивает э, этих волков, ну, и отара, овцы, они находятся в безопасности. По какой причине? Потому что там пастырь. Но как только овца выходит со стада, Пастырь идет за ней, искать ее, но овца находится в зоне риска, потому что, во-первых, она не в стадии, она сама убегает, и пастырю приходится и за ней идти. Но зачем? Ну, самому ты не сможешь. И я сколько примеров не наводил в колонии, я всегда говорю, надо быть в церкви. Вот церковь ⁇ это то место, где ты сможешь расти, вместе с такими же овечками радоваться, вместе с такими овечками быть в благословении. Вот. А когда придут какие-то волки, они по-любому приходят в нашу жизнь. Где-то искушения где-то еще что-то здравствуйте. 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 здравствуйте вот эти искушения да или там волки как я говорю да они приходят но когда ты с пастырем, тогда победа будет в нашей жизни однозначно аллилуйя слава богу я надеюсь, что еще буду приезжать. Я буду что-то готовить такое, что Бог мне положит на сердце. Мне очень приятно, что вы здесь, что вы приходите. Вы отделили это время уже это очень хорошо. Это прекрасно, потому что если вы приходите на собрание, Бог, значит, работает с вами. Кто-то, может, уже принял Иисуса, кто-то не принял. Но в любом случае это благословение. Пусть Бог вас благословит.